Вітаю глядачів телеканалу. Рада в ефірі. Програма Власний погляд. Як не захворіти взимку, як берегтися від грипу та респіраторних захворювань? Своїми порадами з нами поділиться Ольга Голубовська, головний інфекціоніст міністерства охорони здоров'я України. Моє вам вітання і. Хотілося б зрозуміти для початку нашої розмови, наскільки підтверджуються прогнози епідеміологів стосовно того, що саме після того, як діти підуть до школи, буде підвищення захворюваності. І чи можемо ми вже говорити, що ми стоїмо на порозі епідемії, зважаючи на ситуацію в країнах, які межують з Україною? пожалуй, так оно і є. Діти в Європа вже вошла, приступила епідемічний порог, як звичайно, так буває. Ми зараз підходимо. Уже начинается рост заболеваемости. Пока что эпидемический порог не превышен по результатам мониторинга нашей эпидемиологической службы, но, скорее всего, что где-то к февралю месяца... Вже на що повишаться, як обично буває у нас в стране, а європа вже дійсно перевищила епідемічні пороги. Якщо говорити про епідемію цього року, ми можемо все таки очікувати в Україні епідемії, чи у все таки вона Україну, зважаючи на ті профілактичні заходи і на ті штами, які ми сьогодні маємо в Україні. Вы знаете, грипп, наверное, чуть ли не единственное инфекционное заболевание, которое ежегодно сопровождается именно эпидемическим подъемом. Поэтому гриппу такое большое внимание уделяется во всем мире. Имеется целая сеть мировая мониторинга за гриппом. Работает круглогодично целая группа экспертов. И здесь не надо ставить вопрос так, чтобы гриппа вообще не было. Это просто нереально. Действительно, ежегодно мы получаем рекомендации, в, прежде всего, Всемирной организации здравоохранения по вакцинным штаммам. И, как правило все страны северного полушария в котором мы находимся готовы к этому ситуация в этом году была такая особенность ее что в конце лета в начале сентября воз поменяла вакцинные штаммы вы знаете то что спровоцировало даже в средствах массовой информации прежде всего такую что новый штамм это не новые штаммы но это те которые не, не, не те которые были изначально рекомендованы и поэтому Вакцинні штами були поміняні, і зараз вони ані такі, які і в епідемічському сезоні этого года. Прем'єр-міністр до завдання перевірити готовність наших лікарень і аптек до епідемії грипу, до лікування саме цієї цієї захворювання як ви сказали, уже традиційне для цього періоду. А наскільки власне Україна дійсно готова до зустрічі з грипом? Я так розумію, вже перевірки попередні вже були зроблені. Да, совершенно верно. Министерство здравоохранения провело комплексную проверку, в том числе и лечебных учреждений. Мы получили ответы из всех регионов Украины. И я хочу сказать, что касается коек, что касается развертывания дополнительных коек, потому что, естественно, если будет эпидемический подъем, они могут понадобиться. Также основные медикаменты, в частности, противовирусные препараты, то, что обязательно должны присутствовать, потому что это то, что спасает больных, собственно говоря. Антибактериальные препараты, средства общей защиты такой и индивидуальной, все это, они достаточно укомплектованы, потому что еще в сентябре месяце вышел приказ главного санитарного врача о том, чтобы начать подготовку к эпидемическому сезону, поэтому регионы как бы были готовы знали Ліята і запас лікарственних средств навспишку. От у них є. на сьогодні, якщо говорити про лікування і про можливості вилікуватись від грипу, тобто власне ми говоримо, що все таки громадяни мають особисто забезпечувати своє лікування, тобто державою не передбачено жодних дотацій на лікарні для того, щоб безкоштовно лікувати захворювання яким Як чином... чином почему? в стаціонарах безплатно лічиться? Это я ще раз повторяю противовіру достатньо Если... того того арсеналу ліків, який є сьогодні в лікарнях, для того, щоб пролікувати. И те перспективы, которые дают за прогнозами. Эпидемии. Да, вот я хочу сказать, я не очень люблю вопросы. Вот достаточно это медицина, это не математика, понимаете? Согласно тем прогнозам, которые существуют, я думаю, что будет достаточно, потому что, естественно, надо понимать, что госпитализироваться будут не все заболевшие, и не нужно это делать. С гриппом ситуация, собственно говоря, такая. Вы знаете, что легкие формы гриппа и даже средне тяжелые формы гриппа, они мало чем отличаются от других респираторных болезней. Поэтому во всем За мире... Картина, по клинической картине, конечно, диагноз ставится прежде всего по клинической картине, потому что она самая быстрая в диагностике. Потом уже мы подтверждаем специфическими исследованиями. Я об этом сейчас немножко позже скажу, потому что там тоже есть особенности. Так вот, легкие и среднетяжелые формы они мало чем отличаются. Есть отличия, но они понятны только специалистам. И, но с другой стороны, от легких и от среднетяжелых форм гриппа, конечно же, люди не погибают, скажем прямо. А естественно большое внимание надо уделять именно тяжелым э, формам гриппа. И тяжелый грипп прежде всего проявляется, я бы сказала, двумя такими основными симптомами у взрослых я подчеркиваю это выраженный так называемый интоксикационный синдром, когда сразу температура тела повышается 39, 40 и даже выше, ломота в теле, головные боли и э, вот очень характерно именно для гриппа это боль и соднение именно за грудиной за грудиной вот здесь больные ощущают такое першение, потому что грипп поражает максимум поражения респираторного тракта при гриппе приходится именно на трахею. Это его такая вот особенность и очень достаточно четко выраженный клинический симптом. Поэтому я бы советовала, что если есть сочетание таких двух признаков, вот, например, аденовирусная инфекция, она тоже может сопровождаться и 40, может быть, температура, и 39. И аденовирусная инфекция, вот эпидемиологи нам говорят, что достаточно много сейчас. Но симптомы интоксикации при ней выражены не так остро, как именно при гриппе. Так, конечно, больные с такими симптомами вот это нужно повышать образование как бы среди населения это очень важно они должны обращаться к врачу особенно если пациент относится к так называемым группам риска потому что вы знаете группы риска это дети это люди группы риска это вот совершенно верно это это дети это больные с избыточной массой тела это больные с сахарным диабетом, бронхиальной астмой и даже пациенты, которые длительное время принимают ацетилсалициловую кислоту, больные с, обструктивным... с нет, сейчас я это больные с обструктивными заболеваниями легких. Они входят в группы риска. Не надо забывать, что, к сожалению, в 2009 году мы получили новый пандемический штамм вируса гриппа, и он сейчас тоже имеет эпид... Естественно, свое значение в патологии человека. Так вот эти особенно, мы клинически не можем сказать, каким именно штаммом гриппа вызвано то или иное заболевание. Для этого нужно подтверждение. Подтверждение нужно не, даже не так по вот этим быстрым тестам, а так называемые молекулярно-генетические методы, которые сейчас нашей лаборатории Центр гриппа делает и отправляет в Лондон на подтверждение. Они требуют времени. Пані Ольго, наскільки важливо визначити точний діагноз? Адже у нас звикли, що від захворювань, які і респіраторною інфекцією викликані, і просто від насморку або від кашлю, і від грипу лікуються практично однаково. І як правило, набір ліків, яких пропонують навіть в лікарнях, він мало чим відрізняється. Наскільки важливо саме ті ліки, які будуть визначені для лікування тієї чи іншого захворювання, і власне точний діагноз, які ризики пов'язані з встановленням точні? Диагнозу. Да, вы знаете, действительно, опять-таки, эм, респираторные заболевания, так и вот у нас статистика в Украине, как и во всем мире, э, может быть, профессионалам это и не нравится, потому что грипп это совершенно отдельное заболевание, оно отличается по последствиям, по эпидемическим, по особенностям я вообще могу сказать, сейчас вообще активность гриппа, и не только человеческого, птичьего гриппа, наблюдается активность. Очень опасное это заболевание. Оно отличается от других респираторных заболеваний. Но я повторяю, что клиническая картина действительно легких и стертых форм может быть одинаковая. Но диагноз правильно очень важно поставить, потому что... Единствен... Мы сейчас, слава богу, имеем э, единственный метод, э, единственный препарат, который широко доступен, имеет минимальное побочное явление и может применяться практически большим количеством людей это всем известный азельтамивил, который действительно просто прерывает процесс. Но самое главное в приеме этого препарата, который незаконно был просто немножечко в 2009 году, ну как бы негативное к нему там отношение, он прекрасный препарат для лечения гриппа. Единственно, если он назначается в первые 48 часов, действительно обрывается инфекционный процесс. Вы знаем, тамифлю, там. да. Един, потому что у него выраженный противовирусный эффект. Если его назначать в более поздние сроки, а что такое 48 часов? Вред кто обращается из Хорошо. больных в первые двое суток. Поэтому я еще раз хочу подчеркнуть, что группы риска должны обращаться сразу, как только повысилась температура тела. И врач должен, если есть настороженность, мы знаем, есть пандемический штамм, который для этих групп риска был чрезвычайно опасен. Все погибшие, к сожалению, в 2009 году, все практически входили в эти группы риска. Еще беременные, кстати, женщины относятся к группам риска. Но при примененні цього препарату дійсно, ефект очень я би сказала очень хороший всі знають, що грип страшний з своїми ускладненнями. Хотілося б зрозуміти, і чи, власне які ризики пов'язані з інфекцією? Якщо це не грип, інфекція вони також є дають ускладнення. І якщо говорити про ризики в одному випадку і в іншому випадку, чи можна говорити про ризики, які пов'язані саме з інфекційними захворюваннями, і про переростання в наступному, чи може, наприклад, інфекція перерости в грип? А я не понимаю, что ви имеете под словом інфекція, інфекція, інфекція яка пов'язана саме з респіраторними зафарюваннями Це это з... все респіраторные заболівания? Да. Ні, ну совершенно разные віруси вызывают респіраторні заболевання. Ріна аденовіруси, респіраторно респіронно-синтициальний. Можна зважати, що людина, яка має саме один із цих да. підвигрів, да. поступов... поступово поступово перерости в грипне. Она не переросте може заразитися заразиться цими этими вірусами, в том числе и грипом. Абсолютно Никакого перекрестного иммунитет, иммунитета, или... Абсолютно нет никакого перекрестного иммунитета. И, кстати, при гриппе вы же видите, насколько изменчивый вирус, что э, вынуждены постоянно прогнозировать вакцины, потому что они вырабатываются иммунитет или против конкретного данного штамма этого вируса. Что касается осложнений, грипп действительно знаменит своими осложнениями. Прежде всего, если речь идет о сезонных штаммах вируса гриппа вот этот H3N2, который с конца 60-х годов циркулирует, это бактериальные, прежде всего, осложнения. И смертность действительно, к сожалению, падает на детей младшего возраста и на стариков. Но если речь идет о новом пандемическом штамме вируса гриппа, то там очень опасное, смертельно опасное осложнение, которое опять-таки возникает в первые несколько суток от начала болезни, это так называемый острый респираторный дистресс-синдром взрослых, потому что свойства этого вируса, которым не обладают другие штаммы вируса гриппа, он может поражать сразу непосредственно нижние дыхательные пути и вызывает такое тяжелейшее состояние, которое во всем мире. Мире, оно очень плохо лечится, легкие становятся как решето. Вот если очень много говорилось про испанку, вот такое было и тогда при испанском гриппе, есть в архивах США, сохранились патологоанатомические все изменения. Однією із панацеї боротьби з грип з грипом це є вакци, вакцинація. Про це наголошується досить часто, але наскільки вакцинація уже зараз, якщо на нинішньому етапі, чи можемо говорити, що зараз вакцинація може врятувати українців і стати профілактичним засобом, зважаючи на те, що скажімо, вже є випадки грипу, і вже рахується мільйонами? Чи можна ще да. зараз вдаватися до вакцинації? Ви знаєте, усімірна організація здравоохранення розрішає. вакцинацию вперед уже подъема заболевания, но единственная оговорка очень существенная: контроль над вакцинацией должен быть усилен. То есть, конечно же, это контроль сбоку кого? Прежде всего самое главное контроль врача, который врачебное наблюдение должно быть. Человек не должен находиться в инкубационном периоде больной, так как мы только что с вами говорили, может болеть перед этими многими другими респираторными вирусными инфекциями. Его нельзя вакцинировать в первые недели, так называемой реконвалесценции. То есть я еще с раз. Сельектор Ну этим. конечно, да. То есть не так пошел, сделал вакцину где-то там, а только э, э, должен быть врачебный контроль и, ну, по крайней мере, с тем, что я сталкиваюсь. Вы знаете, я хочу сказать сейчас к вакцинации. і стали відноситися. Вот многие приходять действительно после консультации, потому что действительно есть ситуации, когда нельзя прививати. Это тоже надо понимать. Но опять-таки, возвращаясь к вакцинации, я ещё раз говорю, что очень серьёзно групи ризика особливо должны понимать, что ризик у них ризик гораздо выше, чем у остальных людей. Тобто попередньо подбати про своє здоров'я. Да. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Оля Голубовська, головний інфекціоніст Міністерства охорони здоров'я України. Благодарю. в нашей студии. Нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь с парламентскими и надалее, адже ми робимо политику зрозумілою.